Добрый день, дорогие друзья! Сегодняшний наш обзор будет очень интересный, потому что мы будем готовить пищу на отопительно-варочной печи Bavaria Eco с плитой и духовым шкафом и функцией горячее копчение. Данная печь приобретается, во-первых, как отопительный прибор, который способен отопить помещение объемом до 200 кубических метров, а во-вторых, это прекрасная печь, на которую можно приготовить еду различными способами. Отключили свет, закончился газ. Мы спокойно можем обогреть наш дом и приготовить вкуснейшую еду на огне. Коротко расскажу о характеристиках печи. Печь-камин Bavaria Eco с плитой и духовым шкафом имеет чугунную варочную поверхность 300 на 600 мм с двумя конфорками от французского производителя Invicta. Обе конфорки съемные. По периметру печи предусмотрены конвекционные отверстия для выхода горячего воздуха. Под варочной поверхностью печи расположен духовой шкаф. Духовой шкаф футирован коробом из пищевой нержавеющей стали. В комплектацию печи входит тефлоновый противень с решеткой гриль, нержавеющие подставки и противень для щепы. После приготовления еды вставка духового шкафа легко извлекается. На фасаде дверки духового шкафа расположен термометр для контроля температуры в духовом шкафу. В данной печи есть функция горячее копчение, которой нет ни у одного производителя отопительно-варочных печей на дровах. Ниже духового шкафа печь имеет большую топочную камеру. Ширина топочной камеры составляет 545 мм, глубина 315 мм и высота 400 мм, что позволяет использовать дрова до полуметра. Топочная камера печи футирована шамотным кирпичом. Стекло большого размера дает максимальный обзор живого пламени. Габаритные размеры данной печи. Высота печи составляет 1000 мм, ширина печи 700 мм и глубина печи 498 мм. Номинальная мощность печи 10 кВт. Переходим к растопке нашей печи. Чтобы разжечь огонь в печи, нам необходимы сухие колотые дрова. В нашем случае это береза. Мы растопили печь и теперь поговорим о регулировках. Регулировка интенсивности горения печи осуществляется путем увеличения или уменьшения подачи воздуха под колосниковую решетку топки. С помощью кронштейна задвижки мы легко перекрываем подачу воздуха под колосниковую решетку. В конструкции данной печи разработана система «Чистое стекло», поэтому стекло топочной камеры всегда чистое. Сегодня мы с вами будем запекать курицу в духовом шкафу, жарить яичницу на варочной поверхности и коптить скумбрию. Друзья, обратите внимание, как меняется температура на термометре духового шкафа. Воздух в духовом шкафу нагрелся до необходимой температуры 180 градусов. Наша курица подготовлена. Запускаем ее в духовой шкаф.
При температуре 180-200 градусов наша курица будет готовиться в духовом шкафу около 1,5 часов. Друзья, еще раз продемонстрируем вам регулировку подачи воздуха под колосниковую решетку топки. Обратите внимание, насколько интенсивный сейчас огонь в топочной камере. Перекроем подачу воздуха на горение. Друзья, пока наша курица запекается в духовом шкафу, приготовим народное блюдо глазунья на чугунной варочной поверхности французского производителя компании Invicta. Берем сковородку и накаляем ее. Подливаем при этом масло. Ждем, пока наше масло нагреется. Вбиваем яйца. Наша курица приготовилась, достаем ее из духового шкафа. Проверим готовность курицы, надрежем ее. Следующее блюдо, которое мы с вами приготовим, это скумбрия горячего копчения. Это можно сделать, потому что в печи-камине Бавария Эко с плитой и духовым шкафом есть функция горячее копчение. Как мы ранее с вами и говорили, в комплектацию к печи входит противень для щепы. Засыпаем щепу. Равномерно распределим ее по всему противню. Далее нам необходимо залить щепу водой, чтобы она у нас коптилась, а не горела. Хотя копчение – это чисто мужское дело, но даже я без труда справлюсь с приготовлением рыбы горячего копчения. Устанавливаем противень со щепой в наш духовой шкаф. Открываем дверцу печи. Устанавливаем противень со щепой. Далее размещаем наши подставки из нержавеющей стали. Скумбрия наша заранее была промаринована. Мы уложили нашу скумбрию, отправляем ее в духовой шкаф. Для того, чтобы начался процесс копчения, мы должны довести температуру топочной камеры до момента, когда наша щепа начнет дымиться. Подложим дров.
Процесс копчения у нас идет. Сейчас я вам продемонстрирую дым, который образовался в духовом шкафу. Копчение в самом разгаре. Через 10-15 минут наша скумбрия будет готова. В конструкции данной печи разработана система удаления излишков дыма из духового шкафа. Процесс копчения завершен. Достаем нашу рыбу из духовки. Мы подошли к финалу нашего фильма. Курицу мы запекли, скумбрия горячего копчения готова, яичница на столе. И все это мы приготовили на новой многофункциональной печи-камине Бавария Эко с плитой, духовым шкафом и функцией горячее копчение.